Я вас приветствую, дорогие мои друзья. Хочу показать последствия ветра, который был ночью. 16 метров в секунду где-то примерно. Вот то, что осталось от ветряка. Сдуло винт, оторвало хвост. Балансировочные грузы тоже оторвало вниз. Спустились они, вот, висят. Ну, гайка не открутилась. Открутился хаб и начал проворачиваться на валу, пока не разбило отверстие это побольше, и он слетел оттуда. Ну, мачта выдержала, достойно выдержала. Вибрации, все это дело. Я смотрел это, но ночью не было возможности снимать. Темно было. Но это видел. Ну, винт улетел недалеко. Приземлился сюда прям. Я стоял буквально здесь, как раз стоял, и он пролетел сюда. Пострадало дерево. Ветку оторвало, здесь срезала ветку прям. Вот, посрезала ветку. Ну, яблоки тоже, конечно. Вот. Хвост долго не пришлось искать. Хвост улетел вон туда вот. Вот сюда хвост улетел и застрял. Единственное, не нашел я лопасти. Лопасти я не нашел. Одна лопасть куда-то улетела. Кокель. Кокель тоже далеко не улетел. Буквально вот он под мачтой, около фундамента мачты, вот, приземлился сюда кокель. Ну, вот. У хаба отверстие пока не разбило, он не слетел. Провернулся он на валу и начал уже крутиться в холостой. Заклепки выдержали, конечно, все хорошо, но если бы он не открутился, не провернулся бы, то было бы все нормально. Но, видимо, пришло время делать лучше и усиленнее. Как говорится, это все-таки опыт. Ну вот такое коротенькое видео, как говорится, о последствиях урагана. Почти 2 часа у нас здесь штормило, дуло очень сильно. Тем более он был порывистый, мотыляло ветряк в разные стороны. Ну, естественно, с таким винтом при каждом его дергании его, видимо, сорвало. Спало и начало уже проворачивать. Ну вот. Всем удачи. Делайте крепления, крепежи намного сильнее, так как ветер — это стихия, с ним шутить нельзя. Всем пока-пока. Спасибо за внимание.